Всем привет! Понемножку сейчас отхожу от стройки. И сегодня, значит, менял тестю топливный фильтр на основной машине на Соболе. Кто не в курсе, Citroёn, он вообще вторая, можно сказать, машинка. Предыстория, значит, началось еще по весне. Но так как заниматься особо было некогда, значит, симптомы такие. Плохо заводится, точнее, как, в принципе, нормально заводится, то есть чуть подольше крутишь ключом. Плавают обороты. Иногда при прогреве чихает либо во впускной тракт, воздушный фильтр, либо в глушитель. Также моща, как-то даже я ездил, я-то помню раньше как Соболек, то есть газ в пол, там стоит электронная педаль газа, и Евро-3 движок, и то есть он прям без затупов, и прям там 4 он прям бодро прям прет. Вот. Последнее время было, то есть как ниже 2000 нажимаешь ты на газ, движок даже подзвякивал на некоторых режимах, и мощи как-то такой не было, даже лучше ехала на газу. Ну и думаю, что ж там такого поменять-то, чтобы поехало. То есть компьютер подключил по диагностике, все отлично, все замечательно. К топливной рампе манометр подключил. Тоже давление там 3,2 бара, то есть тоже все отлично, замечательно. Но вот такая вот хрень с машиной. И свечки менялись, и фильтр воздушный менялся, то есть все вовремя менялось. А вот этот вот товарищ менялся 70 тысяч назад. То есть очень давно менялся. Интересная тут у него конструкция, я вот не стал выкидывать. Может быть, кто видел такие фильтры, я таких что-то как-то не встречал. Обычно у них тут городушка, такой стаканчик, и все это дело протекает. Тут как-то сделано непонятно. Вот она, это вот длинная колбаса. Не скажу я, что он вот грязный, то есть можете вот посмотреть, да, то есть, тут вот как-то получается первая ступень очистки, вот так вот она проходила, вот тут залито все герметиком было, каким-то специальным, и дальше проходила, то есть вот вторая, то есть чистил он хорошо, но когда я его даже снял, продувался он очень плохо, то есть даже воздухом он очень сложно продувался. Новый фильтр, может быть, конечно, он из-за того, что в бензине был, но все равно все же. То есть внутри вот он чистенький, снаружи он вот такой грязненький. Тут 70 тысяч воронежского бензина. Заправки у нас, слава богу, нормальные. Тут Лукойл, Роснефть, Shell, всякие такие, то есть вот такая редко, Калина Ойл, нету там трэша какого-то, кто катается в основном там по трассе, заправляется лишь бы на какой. То есть вот такая вот интересная штука. Я даже не думал, что фильтр может настолько мотор засаживать. Конечно, менять если вовремя. То есть это симптомы начались где-то даже, я сейчас скажу, 5 назад. Просто некогда было, фильтр он давно был куплен, я полез, там защелки были дубовые ужасно, защелочки тоже по типу Citroёn, там только надо нажимать их, нажимаешь с двух сторон, они там были все задубелые, пришлось вот даже пассатижи пожертвовать старенькие, и из них сделать вот такой вот съемничек, может быть кому-то пригодится, кто не сможет снять, то есть вот такого плана, одеваете сверху на фиксаторы, нажимаете, они чмяк. Главное не переусердствовать, иначе можно вот эти вот топливные трубочки ушатать. А стоят они нифига не дешево, даже на тот же Соболь. Я думаю, многим это будет полезно, особенно сейчас вот перед зимой. Вот такой вот у нас фильтрик. Алюминиевый корпус. Сейчас таких даже что-то и не делают. Делают все вот из этого полиамидного пластмассы. Это прям вот алюминька цвет мед. Так, на этом все. Сейчас вот посижу я, музычку послухаю. Пойду дитё мелкое искупаю. И буду отдыхать. По чуть-чуть сейчас отхожу от всей вот этой вот строечки. И будем машинку доделывать. Вот камера пришла. Будем сверлить, тянуть провод. Так, на этом все. Всем спасибо. Делитесь видео. Ставьте лайки. Пока.